Сбивают из досок столы во дворе. Пока не накрыли, стучат в домино. Дни в мае длиннее ночей в декабре. И тянется время, но все решено. Уже довоенные лампы горят в полнакала. Из окон на пленных глазела Москва свысока. А где-то солдатиков в сердце осколком толкало, а где-то разведчикам надо добыть языка. Вот уже обновляют знамена и строят, как в колонны, и булыжник на площади чист, как паркет на снегу. А все же на запад идут и идут батальоны, а над похоронками заходятся бабы в тылу. Не выпита всласть родниковой воды, не куплено впрок обручальных колец. Все смыло потоком холодной воды, великой беды. Все смыло потоком великой беды, которой приходит конец, наконец. Со стекол содрали кресты из полосок бумаги и шторы долой. Затемнение уже ни к чему, а где-нибудь спирт раздают перед боем из фляги, а где-нибудь выгонят и холод, и страх, и чуму. Вот уже очищают от копоти свечек иконы, и душа, и уста, и молитвы творят, и стихи, но с красным крестом все идут и идут эшелоны. А вроде по сводкам потери не так велики. Уже зацветают повсюду сады, и землю прогрело, и воду во рвах, и скоро награда за ратные труды. Подушка из свежей могилы, из свежей травы в головах. Уже не маячат над городом аэростаты, замолкли сирены, готовясь победу трубить. Народные все-таки выйти успеют в комбаты, которого все чаще запросто могут убить. Вот уже зазвучали трофейные аккордеоны, вот и клятвы слышны, жить в согласии, любви, без долгов. А все же на запад идут и идут эшелоны, а нам показалось, почти не осталось врагов.